Добрый день, меня зовут Ирина, и я хочу выразить огромную благодарность компании Help Холодильник за ремонт нашего холодильника Атлант. Он у нас уже ломается, наверное, раза три. Буквально 3 недели назад нам его уже ремонтировал, мастер-частник приезжал, но через 2 недели наш холодильник опять перестал морозить. У нас перестает морозить камера, вот именно вот эти два ящика. Мы почитали в интернете, там было написано, что нужно разморозить весь холодильник, и уже тогда через час все вытереть насухо, и он заработает. Но у нас ничего не получилось. И потом, как оказалось, у нас еще и перестали работать нижние полки. Мы позвонили в Help Холодильник, очень быстро к нам приехал мастер Алексей Михайлович, огромная ему благодарность. Он посмотрел наш холодильник, сказал, в чем причина, и устранил эту причину достаточно быстро. Оказывается, что ранее частник, которого мы вызывали, нас просто-напросто разводил на деньги и ничего, можно сказать, и не делал. Он просто заправлял нам холодильник, но причина была не в этом. Алексей нам все подробно рассказал. Честно думала, для чего мне это надо? Оказывается, в холодильнике Атлант у них есть особенная там система и функция, которая отвечает за морозку в морозилке. Вот. Он поменял там какую-то трубочку. Нам, если честно, я в этом мало разбираюсь, поэтому не могу прям вам тут точно все рассказать. В общем, наш холодильник заработал. Вот неделю он уже работает прекрасно. Огромное вам, Алексей, спасибо. И спасибо компании Help Холодильник за то, что так реагирует очень быстро на просьбы и выполняет все. Будем обращаться к вам обязательно еще, но надеюсь, что не с этим холодильником, и он нас больше не подведет. И что самое главное, нам еще дали скидку 30%, и у нас теперь гарантия на ремонт. То есть мы не будем по 100 раз, если в случае чего, оплачивать. Но надеюсь, все будет хорошо. Спасибо вам большое.